Солнце. Невозможно изучать одно только Солнце. Его мощь и влияние простираются на всю созданную им Солнечную систему. Оно господствует над всем. Гелиосфера – огромное магнитное поле, простирающееся за орбиту Плутона и содержащее в себе солнечный ветер из частиц энергии с высокой и низкой скоростью и плазмы, появляющейся с поверхности Солнца. Проведя в пути 36 лет и преодолев 19 миллиардов километров, космический аппарат Voyager 1 достиг границы гелиосферы. Эд Стоун, ученый. Voyager 1 покинул магнитное поле, окружающее Солнце, и вышел в межзвездное пространство. Там все еще ощущаются ударные волны, испускаемые Солнцем, и звучат они вот так. Чтобы понять этот источник энергии и его влияние на окружающее пространство, ученые проводят наблюдения с Земли и из космоса, где целая флотилия спутников использует сложнейшие сенсоры для получения информации о Солнце. Изучая космическую погоду, Доктор Холли Гилберт, гелиофизик. Мы узнаем, как то, что происходит на Солнце, влияет на нас на Земле и на космическое пространство на других планетах. Последствия космической погоды чрезвычайно сложны. Нам нужно понимать, что происходит на Солнце, какие вещества перемещаются по межпланетному пространству, какое влияние это оказывает на нас на Земле и на всю гелиосферу. А для этого нам необходимо множество приборов, которые помогут изучить и оценить различные эффекты. Это настоящая системная наука. Необходимо понимать одну часть, чтобы понять другую, а также иметь представление о происходящем в целом. GOES-P – действующая серия спутников, наблюдающих за Землей, которые также постоянно изучают Солнце, отслеживая космическую погоду. Космический аппарат сохраняет стационарное положение. Джолин Рассел, НАСА-инженер. Но вот эта солнечная батарея движется вслед за Солнцем таким образом, остается постоянно обращенной к нему и может сканировать его в любой момент. Доктор Алекс Янг, гелиофизик НАСА. Внешняя атмосфера Солнца постоянно подогревается солнечной поверхностью, и это заставляет частицы солнечной атмосферы постоянно разлетаться. Эти частицы, наполняющие всю Солнечную систему, называются солнечным ветром. Феномен Солнца заключается в том, что оно постоянно бомбардирует Землю, хотя вы можете этого и не знать, но солнечная погода влияет на вас здесь ежедневно. Пол Ричардс, космонавт. Не только на космонавтов, она влияет на всех. Новейшее поколение спутников GOES, GOES-R скоро будет выведено на орбиту. Среди других платформ, расположенных на низкой орбите, микроспутник Проба-2 Европейского космического агентства, испытывающий новую технологию, и Пикард, профинансированный французским космическим агентством. Хиноде по-японски означает «восход». Это совместная миссия японского агентства аэрокосмических исследований НАСА и Европейского космического агентства. Тщательное изучение Солнца помогло обнаружить зернистую текстуру его поверхности и больше узнать о солнечных вспышках. Солнечная вспышка – огромный выброс энергии. Доктор Фил Чемберлен, гелиофизик. Она преобразует магнитную энергию Солнца в тепло и свет. Она ускоряет движение частиц и может разогреть плазму за считанные минуты до более 60 миллионов кельвинов. При большом извержении Солнце испускает вспышку света, которую мы называем солнечной вспышкой. Также оно извергает большой шар материи, улетающий прочь от Солнца, который мы называем выбросом корональной массы. Оба этих феномена могут ускорять субатомные частицы, которые мы называем частицами солнечной энергии. Третье явление вместе образуют солнечные бури. Новые горизонты космоса. Для изучения феномена солнечного ветра группа спутников была размещена на уникальной орбите между Землей и Солнцем в точке Лагранжа L1, точке гравитационного равновесия между Землей и Солнцем.
Спутник АСЕ изучает энергетические солнечные частицы. Космический аппарат ВИНД изучает радиоволны и плазму, появляющиеся в солнечном ветре и в магнитосфере Земли, и замеченные солнечной и гелиосферной обсерваторией СОХО. Используя технологию гелиосейсмологии, аналогичную сейсмологии Земли, мы смогли заглянуть внутрь Солнца и увидеть слой, расположенный за видимой поверхностью, которую мы называем зоной конвекции. В нем происходят процессы, постепенно выходящие на поверхность Солнца. Именно там начинается развитие солнечных феноменов, которые мы наблюдаем, и нам удалось заглянуть под поверхность и увидеть потоки солнечной плазмы, увидеть формирование солнечных пятен, сделать то, чего до нас еще никто не делал. Мы можем увидеть процессы, проходящие внутри звезды. Это уникальное явление. Еще один космический телескоп высокого разрешения Трейс. Мы уже видели подробности корональных петель в изображениях, полученных ранее с других спутников. Они выглядели как одна большая петля, но с помощью телескопа Трейс удалось разглядеть все крошечные, тонкие, почти как нити петли, вырывающиеся наружу, формирующие извержение плазмы. Использование съемки солнечных вспышек в рентгеновском и гамма-излучении с помощью спутника РИСИ позволяет изучать физику частиц, по законам которой развиваются солнечные вспышки. Еще одно явление, подвергающее бомбардировке Солнечную систему – выброс корональной массы. Выброс корональной массы – это извержение плазмы из Солнца, когда она выбрасывается в космос, и подобные события могли бы повлиять на нас на Земле, если бы этот огромный шар плазмы ударил по нам. Двойной комплекс спутников НАСА миссии «Стерео» располагается на земной орбите Солнца. Один спутник движется впереди Земли, второй следом за ней. Они дают стереоизображение Солнца, что помогает изучить выбросы корональной массы и частицы плазмы. Частицы солнечной энергии – это частицы плазмы, получившие ускорение в момент вспышки от энергии, освобожденной при ее возникновении. Выброс корональной массы с такой скоростью приводит к встряске, которые производят частицы солнечной энергии. В 2009 году НАСА начала новую научную программу «Жизнь со звездой». Главная ценность этой программы – обсерватория солнечной динамики. Это наиболее хорошо оснащенный космический аппарат из когда-либо изучавших Солнце и его динамическое поведение. Цель программы – разработать научные подходы, необходимые для работы с аспектами солнечной погоды, напрямую влияющими на нас здесь, на Земле. Этот космический аппарат обеспечивает 16-мегапиксельное изображение Солнца в 13 различных длинах волны, в ультравысоком разрешении, от экстремальных ультрафиолетовых частот до гелиосейсмических и магнитных, а также атмосферных изображений. Каждая длина волны была выбрана, чтобы подчеркнуть определенную часть атмосферы Солнца. Результат – потрясающие изображения мельчайших деталей солнечной поверхности до самых верхних частей солнечной короны. Изучение этих событий привело к возобновлению интереса к изучению защитного магнитного поля Земли. Здесь, на Земле, мы защищены от солнечных вспышек и выбросов корональной массы, благодаря магнитному полю Земли, называющемуся магнитосферой. Оно отклоняет магнитное поле и энергетические частицы, при этом атмосфера поглощает высокие уровни радиации. К счастью, здесь, на Земле, мы защищены от вспышек и выбросов корональной массы внешней атмосферы Земли. Она поглощает большое количество энергии от увеличения света из-за вспышек на Солнце. Но нас защищает еще и магнитное поле. Вы знаете, что у Земли есть северные и южные полюса. Это известно каждому, у кого есть компас. Но магнитное поле Земли также защищает нас от этих заряженных частиц плазмы, исходящих из выбросов корональной массы.
Выбросы корональной массы достигают Земли и влияют на ее магнитное поле. Изменение и нагрев магнитного поля Земли приводят к другим изменениям далеко от Земли, что приводит к ускорению большего количества частиц и бомбардировке ими северного и южного полюсов, что создает очень красивые волны зеленого, синего и красного цвета, на которые так приятно смотреть. Новые горизонты космоса. Солнце действует под влиянием процесса, который называется синтез. Он происходит в самом ядре Солнца. Оно настолько активное, горячее и плотное, что протоны сплавляются, создавая гелий, и этот процесс питает Солнце и создает энергию. По мере продвижения энергии наружу под воздействием магнитных полей температура падает. Эдриан Доу, ученый. До этого момента все выглядит логично. Самая горячая часть расположена в центре, затем материя постепенно охлаждается, а вот далее начинается очень интересный процесс. Материя вновь разогревается. Слой, в котором температура вновь начинает повышаться, называется хромосфера. Он расположен между фотосферой и короной, которая является самой горячей частью солнечной атмосферы. Для изучения короны была создана еще одна миссия – Ирис. Она запущена в 2013 году. На Ирис установлен один ультрафиолетовый телескоп и спектрограф визуализации. Его высокое разрешение позволяет увидеть мелкие элементы на поверхности Солнца размером до 240 километров. Первые изображения, полученные с Ирис, показали множество тонких волокнообразных структур, которые мы не видели ранее. Они чрезвычайно сильно различались по плотности и температуре, находясь в одном и том же регионе. Свет хромосферы сложно интерпретировать, поскольку свет очень сложно взаимодействует с материей. Он словно множество раз отражается от нее, прежде чем, наконец, отразиться в нашу сторону. А значит, эти взаимодействия необходимо моделировать с чрезвычайной точностью. И тут важна не только мощность компьютеров, нужны новые технологии и программы, и они были разработаны командой Ирис. Данные, полученные с помощью космического аппарата Ирис, показали, что пограничный регион Солнца гораздо сложнее, чем было известно ранее. Хотя корона чрезвычайно горяча, и ее температура составляет миллионы градусов, ее плотность невелика, поэтому для подобного нагрева не требуется много энергии. С другой стороны, хромосфера гораздо плотнее, поэтому ее температура ниже, но в ней заключено гораздо больше энергии, чем в короне. Поэтому крошечные частицы энергии хромосферы, попадающие в корону, вполне достаточно для поддержания всех процессов, которые мы видим. От нагрева до экстремальных температур до движения солнечного ветра, который проходит по всей Солнечной системе, влияя на все планеты, включая и нашу. И с помощью Ирис мы надеемся лучше понять этот чрезвычайно важный и увлекательный процесс. Энергия, исходящая от Солнца, вызывает другие невероятные эффекты на планетах Солнечной системы. Северное сияние – это частицы, летящие к северному и южным полюсам. Из-за них возникают прекрасные зеленые, синие и красные цвета в небе. Но эти частицы попадают сюда не напрямую от Солнца. Выброс корональной массы влияет на магнитное поле Земли. Изменение и нагрев магнитного поля Земли вызывают другие изменения вдали от Земли, что приводит к ускорению еще большего числа частиц, которые уже прилетают к северному и южному полюсам, создавая красивые волны зеленого, синего и красного цвета, на которые так приятно смотреть. Вооруженные новыми вопросами о солнечном ветре и энергетических частицах, НАСА запустили на земную орбиту пару спутников. Названные в честь известного ученого, открывшего радиационные пояса, окружающие нашу планету, спутники Ван Аллен были запущены, чтобы изучать феномен радиации и магнитных полей вокруг Земли в мельчайших подробностях.
В период возмущения геомагнитной активности, вызванных вспышками на Солнце и большими массами плазмы, вырывающимися с поверхности Солнца в сторону Земли, магнитное поле Земли испытывает удары и встряски. Часть этой энергии улавливает магнитное поле Земли, и, проходя через несколько процессов, эта энергия заряжает частицы радиационных поясов Земли до величин, опасных для космических аппаратов и космонавтов. Дэвид Сайдбек, ученый миссии «Спутники» Ван Аллен. 2 спутника сосредоточены на изучении динамики радиационных поясов во внутренней части земной магнитосферы. Этими исследованиями занимаются только они. Новые горизонты космоса. Солнечные вспышки и корональные выбросы подчиняются магнитному пересоединению. Это означает, что при возмущении магнитного поля Солнца противоположно направленные магнитные поля уничтожаются. Но нельзя просто убрать магнитное поле. Можно лишь избавиться от энергии, преобразовав ее и передав другим процессам, таким как движение плазмы, ускорение плазмы, нагревание плазмы и испускание большего количества света. На поверхности Земли мы защищены от солнечных вспышек и корональных выбросов, наносящих удар по Земле, благодаря магнитному полю Земли, называющемуся магнитосферой. Оно отражает магнитные поля и энергетические частицы, так же как атмосфера, поглощающая высокие уровни радиации. Но магнитное поле Земли также защищает нас от заряженных частиц плазмы, появляющихся при корональных выбросах, отражая большую часть этой энергии. Феномен магнитного пересоединения пока не полностью изучен, поэтому НАСА начала мультиспутниковую миссию ММС, чтобы попытаться раскрыть секреты нашего магнитного поля. Эта миссия состоит из 4 аппаратов, которые полетят измерять магнитное пересоединение. Доктор Майкл Хесс, директор научного отдела гелиофизики НАСА. Джон Дорелли, НАСА. Вселенная наполнена плазмой и магнитными полями, и по всей Вселенной разные плазмы сталкиваются друг с другом. Пример такого столкновения — солнечный ветер, сталкивающийся с магнитосферой Земли. Часть магнетической энергии в плазме очень быстро преобразуется в плазменную энергию, словно происходит некий магнетический взрыв. Это важно, потому что подобные взрывы управляют погодными явлениями, которые мы наблюдаем в магнитосфере. Тем, что ученые и космологи называют космической погодой. Феномен космической погоды оказывает влияние на нашу повседневную жизнь. Он действует на спутники связи и энергосистемы, поэтому нам очень нужно изучить, как действуют эти магнетические взрывы. Нам необходимо измерить магнитное пересоединение в более чем одном месте. В основном важно узнать, как оно отличается в космосе во всех 3 измерениях. Для этого необходим тетраэдр. Дополнительное фантастическое преимущество, которое он нам даст, это способность определить регион пересоединения гораздо проще, чем с использованием одного космического аппарата. В идеале нам нужно 4 космических аппарата, окружающих регион, где происходит взрыв. Расстояние между спутниками от 10 до 100 километров. Может показаться, что оно велико, но в масштабах магнитосферы, которая просто огромна, это микроскопический регион, который мы пытаемся изучить. Миссия ММС состоит из 2 орбитальных фаз, которые созданы для изучения пересоединения. На дневной стороне солнечный ветер постоянно сталкивается с магнитным полем Земли. Это очень хорошо для ММС, потому что ясно, что в какой-то момент составляющие миссию спутники попадут в этот регион. Мы надеемся, что поскольку процесс идет постоянно, нам в конце концов повезет, и мы пролетим прямо через магнетический взрыв. На ночной стороне ситуация немного отличается. Магнетическая энергия увеличивается постепенно, и процессы пересоединения, магнетические взрывы могут происходить хаотично, и мы не можем предсказать место и время их возникновения. Мы должны разобраться в обеих фазах, чтобы понять, как работает магнитосфера. Также мы считаем, что оба этих сценария чрезвычайно важны для понимания других процессов, происходящих на Солнце, в солнечном ветре, в магнитосферах планеты и множество астрофизических объектов, а также в лабораториях. Мы надеемся, что это позволит нам усовершенствовать модели,
внести в них верные исходные данные, что позволит делать корректные прогнозы о том, когда и где произойдет пересоединение, и это поможет нам создавать собственные, более точные предсказательные модели космической погоды. Приборы, которые будут измерять количество частиц в космосе, собирают их гораздо быстрее, с гораздо меньшим интервалом, чем в предыдущих миссиях. Скорость увеличена почти в сотни раз. К примеру, предыдущему поколению приборов потребовалось бы около 3-4 секунд для создания полного изображения, тогда как ММС затратит на это примерно 30 миллисекунд. Так что эта технология серьезно изменит наши возможности. Нынешние пара десятков действующих спутников будут дополнены новыми миссиями, находящимися в разработке. Японское космическое агентство запустит следующий спутник солнечной физики Solar-C. Индийское космическое агентство запустит спутник Адитья для изучения выбросов корональной массы Солнца и структур магнитного поля. Обсерватория глубокого космоса будет заниматься наблюдением за солнечным ветром в режиме реального времени, что необходимо для точности и своевременности прогнозов. Европейское космическое агентство планирует запустить спутник на орбиту Солнца. Он подлетит к Солнцу ближе Меркурия, чтобы выяснить, как Солнце создает и контролирует свою гелиосферу. Также планируется запустить солнечный спутник Плюс. Он подойдет к Солнцу ближе любого другого спутника, на расстояние всего около 6 миллионов километров от поверхности звезды. Ученые давно мечтали отправить спутник через верхний слой атмосферы Солнца. Там космический аппарат подвергнется действию температуры почти в 1370 градусов Цельсия. Все вместе они продолжат наблюдать, изучать и раскрывать тайны этого ядерного горнила, дающего нам свет и жизнь. А помимо научных данных, полученные изображения показывают нам красоту и мощь нашей ближайшей звезды во всем ее великолепии. Композитор Крис О'Нил, автор сценария и режиссер Эндрю Томпсон. Озвучено по заказу студии U7 в 2021 году.